Или какие-то там чашки у нас, керамика, в общем. Человек, который продает керамику, человек, который приходит на ярмарку, он покупает эту чашку. Этим мы соединяем вот регионы. Вот это основная такое ядро этой ярмарки. Также здесь будет стоять точка сбора продуктовых наборов. Мы это также, я просто не сказал, это будет также на сайте. Есть группа в социальных сетях ВКонтакте, называется «Хиты с разом». Уже тоже местные ребята ее создали. Можно там тоже, тоже, заходить, смотреть. Вот. И будут собираться продуктовые наборы на уровне города. То есть мы не просим конкретно кого-то приходить, мы просто просим всех. Потом эти продуктовые наборы будут фасоваться и отправляться на восток, как это было в Славянске. К нам приходила гуманитарная помощь от разных организаций, разных религиозных организаций, от просто частных лиц в лагерь. Приходили пятитонники, приходило очень много. Там это ну, часть для нож часть пере в машины, фасовалась. И люди своими машинами, тайными тропами заезжали в город, развозили эти продукты по семьям. А сейчас Славянск, он ну, освобожден. Все равно туда уже не надо завозить тайными тропами, через поля, под пулями, это все. То есть туда просто уже проходит помощь. Но я понимаю, что сейчас Петр и вся команда движутся туда, ближе к Луганску, к Северодонецку. И, скорее всего, они начнут вывозить людей вывозить продукты туда. Потому что сейчас там начинается то, что было у нас. Вот. Поэтому здесь мы, мы думаем, что это будет очень хорошее ну, место, где люди, весь город, не кто-то, а весь город сможет поднести что-то. Мы поставили список на сайт и поставим список ВКонтакте. Продуктов. Ну, это не должны быть там, колбаса или там, сосиски, которые скоропурки. То есть консервы, крупы, все, что вот, там быть консервация. Мы это все будем фасовать, будем отчитываться, будем делать фотографии, выставлять в соцсети, просто делать фотографии, вылаживать там в этой палатке. И это ну я думаю, что этим э, станет ярмарке автоматом задействуется весь город. Где будет э, размещаться будет возле кинотеатра имени Шевченко вот на вот этой прям площади. Из какого часа? Э э официальное открытие будет 19. -го. Я хочу просто не ошибиться. Это будет следующая суббота. 19 да. Ну, да, с... да, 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 да. да, следующая суббота это 19. -е. то есть официальное открытие. но ставить палатки мы будем уже начиная наверное вторника, среды, когда дождь вот, уже дождь закончится и мы будем просто уже ставить, просто начинать начинать продавать. а официально сцена, то есть ведущий, будет праздник, будет сюрприз небольшой для для всех горожан Хмельницкого, будет, ну я так скажу, что кто придет, он сразу станет участником. Вот. А да, потом будет небольшой сюрприз. Уже уже есть идеи, просто не хочу рассказывать, пусть будут Вот а, Что еще по Ну и, и наступную субботу открыется урочисто. А потом что дня будет? Да, да. А мы нам дали возможность проводить ее 2-3 месяца. потому я думаю, что весь сентябрь, дай бог, мы проведем года была люди приходили и ну понимаете это как вот ярмарка это как не только ответ для востока а ярмарка это и возможность для запада послужить востоку вот как бы протянуть руку помощи это знаете как вот ну, был лозунг на Майдане еще когда он начинался что никто кроме нас и это очень ну, актуально и сейчас потому ну, потому что мы видим что ну, структура города она ну, быстро не восстановится. У нас до сих пор еще нет воды, у нас до сих пор еще нет света. Есть в определенных районах, в определенных домах, в определенных городских учреждениях, но в городе нет. В общем, и мы звонили, наши люди некоторые уже возвращаются очень медленными темпами, но подъезжая к Славянску, понимая, что он еще не готов к жизни. И я думаю, что это может быть ну, до осени, это будет тянуться. Ну, и, но люди, которые здесь будут, мы постараемся все сделать от общества, социальных предпринимателей, от инициативных групп, чтобы их научить, чтобы даже если они приехали и ну, не будет возможности помощи от... Государство какое-то время, они могли бы сами уже как бы быть предпринимательском, обученные АЗАМ, открыть свое дело. Это очень важно, потому что мы понимаем, что на малом бизнесе выстраивается экономика вот таких городов, как наша. А ну, малый бизнес во время оккупации его, его очень серьезно, серьезно разрушили и зажали. То есть позабирали, сожгли, разрушили, просто ну, относились по варварски.